Привет, дорогие друзья! Вы на канале Аквариумистика, как просто. Но сегодня, друзья, я собираю грибы на Житомирщине. Я приехал к своему папе собирать грибы. Он говорит, здесь их очень много, и позвал нас их собирать. И вот, друзья, мы приехали, как вы видите, грибов здесь просто полно. Полно, друзья, очень много. И маслят, разных польских, вот смотрите. Видите, это польский гриб, очень красивый, такой хороший гриб. Так вы видите, белых много, в общем, очень всего много. Я буду собирать, а вы смотрите, а там посмотрим, что насобирали.
А это, друзья, уже красноголовцы. Видите, какие? Вот это красноголовцы, красавцы просто. Вот смотрите, один, второй. Какая красота, ребят. Третий. Смотрите. Четвертый, вот. Смотрите. Ой, ну что, ребятки, добрались уже домой. Вот это багажник машины, и вы видите, сколько их здесь. Сейчас, друзья, вот так вам отсюда покажу. Вы видите, сколько их здесь. Это просто, ну то есть, для сравнения, вот стоит сидушка автомобиля, и где-то больше половины сидушки просто занято грибами. Грибы, друзья, просто красотень. Видите? Здесь в основном идет, основном здесь белый гриб. Есть где-то два десятка красноголовцев. Вот, и в основном идет вот именно белый гриб. И, конечно же, вот польский. Видите, польский такой хороший, красивый, тверденький, упругенький гриб. Вот такой. Ну, еще в конце я вам покажу, что нашел я и опят. У нас на них говорят опята. Я покажу вам их в конце. Тоже нашел такие интересные грибы. Они только начинаются, потому их много не было. Вот такое вам. Так сегодня пособирали мы грибочки с мамой и папой. Всем удачи, друзья. Всем пока.